впечатления не было, но сегодня, когда была репетиция, я поняла, что действительно Бахтабала это какой-то особенный проект, потому что то, что мне говорили, когда мы ехали с чувством, что это конкурс, это соревнование. А мне описывали ваш проект, что это огромная семья, которую вы никогда не забудете, и это, по-моему, на самом деле так. Сегодня, когда дети пели, я плакала. Я сидела, плакала при пении не моего ребенка, а других детей. И я поняла, что вы такой большой вклад делаете, да, это какое-то что-то другое в современном мире. И вы, как участник этого проекта, огромная вам благодарность, что вы даете возможность понять, что в мире есть прекрасные вещи, что надо жить другими мыслями. Это не только чувство соперничества, это вот дух прекрасного, просто нести людям какую-то красоту. Это просто мое впечатление. А теперь вопрос. Вот я никогда говорю, как во-первых, я не вокалист и вообще далека от музыки. И для меня это вот большой вопрос. Я вот даже наблюдаю за другими родителями. Предконкурсная лихорадка, оказывается, вообще вокал, я тоже раньше, как вы и говорите, я думала, что это развлечение. Честно скажу, почти вся моя семья думает, что это развлечение, что это выйти, спел, это Худайберген дался. Но когда мой свой ребенок запел, я просто устала за вот эти 2 месяца, и я поняла, я всем говорю, что 3 минуты удовольствия на сцене, это просто адский труд, когда ты во всем себе отказываешь, когда другие люди просто отдыхают, развлекаются, а это, оказывается, прям на самом деле это работа. Теперь мой вопрос. Вот мы родители, да, мы, во-первых, не профессионалы, большинство из нас, а у вас есть опыт. Вы, тем более, говорите, выпустили столько детей, за которых вы волновались. Подскажите нам, как родителям, как нам поддержать своих детей, какие вы давали установки, что вы делали, потому что я так поняла, что творческие личности, это вот все так неустойчиво, это, знаете, это не как монтер, который вот научился гвозди бить, и он завтра бьет так же, послезавтра, а это все настолько шатко, столько факторов, которые на это влияют. Нужно ли ругать ребенка, либо его надо хвалить, либо его, как? Вот у вас же есть уже какая-то практика, что вы делаете, как быть? Хош келіпсіз біріншіден. Атырау деген енді мына отырған жер ғой, көршіміз. Да, я вообще очень горжусь, что этот конкурс, этот праздник, как вы сказали, вот семья, вот это вот праздник состоялся именно у нас, в Актюбинске. Вообще, мы же огромная страна, и мы всегда вот в какие-то моменты вот делимся, мы любим делиться. У нас в Кызылорде, а у вас в Алмате, типа. Я вот очень счастлив, что этот конкурс проходит именно у нас. По поводу монтера вы сейчас сказали, да? Или столяр? Не говорите так. Вот я не буду особо скрывать. С 2 раз я забить гвоздь не могу. Это тоже надо уметь просто. По поводу конкурса. Конкурс такое дело. Вот занимаются дети, готовятся, вроде бы все прекрасно. А присутствует волнение, так называемое. Волнение это, которое забирает, сжирает процентов 40, может быть даже 50 всего того, что вы сделали. В эти моменты перед выходом ребенок становится или вялым, или чересчур активным, или чересчур чувствительным. Он готов чуть-чуть вот плакать и какие-то несуразные вещи начинает говорить. Ругать ни в коем случае нельзя. Ни в коем случае нельзя. Надо поддерживать. Вот ты сейчас выйдешь и сразишь всех наповал, начиная с членами жюри. Получится это, не получится, это не важно, но такие вещи надо обязательно говорить. Вы сами как настраиваетесь? Вы сами как вокалист? Ну, я всегда своим говорю, ты знаешь, что лучше тебя тут нету никого. И всем участникам. Нет.
Но это не всегда так, но я всегда так говорю. Если тебе даже не дадут второе место, ты все равно достоин главного приза. Я всегда своим так говорю. Хотя я вот очень к ним отношусь, так можно сказать, жестко, но все равно, наверное, они это очень чувствуют хорошо, чувствуют, что я их люблю, как своих детей. И поэтому, естественно, они самые лучшие. Вот так вот настраиваю, и слава Богу, где-то мы побеждаем, а где-то нет. И никогда мы это не воспринимаем как некую трагедию. Это сам даже конкурс, то, что мы поехали или вот приехали сюда, это уже счастье, я считаю, это счастье. Есть люди, которые не могут себе позволить не то, что там петь, для которых движение счастье. Вот у нас идет вот такие сравнения всегда. Поэтому любить и держать в ежовых рукавицах 50 на 50. Вот. Баланс во всем. Да. Еще вопросы, пожалуйста. Потом. Так. 5 самых смелых. Подходим. Минусовки свои. Одной песни. 5 человек. По одной песне. Выбирайте сами. Или вот песню, которая получается не очень, или получается супер. Вы считаете, вот одну песню, 5 человек, не больше. Пожалуйста, самые смелые. Иди. 5 человек. Елизавета. Друзья, пока 5 участников дают свои записи, можете, у кого-то есть еще вопросы. Вопрос, пожалуйста. Да, давайте, с правой стороны. Знаете ли вы какие-нибудь вокальные упражнения или упражнения на дыхание, которые должен делать вокалист каждый день? Очень хороший вопрос. Я думаю, вы занимаетесь в школе, да? Нет, я в студию хожу. С педагогом, вокалистом. Да. У меня в классе 10 студентов с 1 по 4 класс. Ой, курсы. То упражнение, вот, которое подходит первокурснику, я не даю студенту 2 или 4 курса. Еще упражнение то же самое. Да, можно. Какое-то упражнение, которое подходит, например, студентке 3 курса, может не подойти студенту того же или 4 курса. Каждому субъективное отношение. Такого вот в общем нету. Еще вопросы, касающиеся именно пения, пожалуйста. Sizce кішкентай кезде қандай хобби болды? Сіз кішкентай кезде чем занимаетесь? Отвечу вопрос. Я родился и до окончания средней школы вырос в ауле, в казахском ауле. Кто родился, вырос в ауле, очень хорошо знают, там не до хобби, дорогие мои. Там скотина, там огород, там счет. Поэтому не до этого мне было. Но хочу сказать такую вещь. Нас 6 в семье, слава Аллаху, все живы-здоровы, кроме родителей. Я предпоследний, в этом отношении тоже мне повезло, потому что у казахов как? За родителями смотрят самые младшие. И я никогда не скрывал, отец у меня был такой вот человек с характером. Он мог дать и по башке, и по-другому тоже. Я никогда не скрывал, что вот эта жизнь аульная, я ненавижу, честное слово. Я никогда не скрывал это. Я ждал того момента, когда же я закончу эту чертову школу, чтобы уехать отсюда. И слава Богу, уехал я. Но я знаю, что там очень хорошо. Есть у меня студенты, тоже с аулов.
Они приезжают на каникулы, они пашут с утра до вечера. Чтобы жить, выжить в сельской местности, надо пахать, по-другому никак нельзя. Это не мой лаймона. А то, что я не люблю, вот аульную жизнь, я их никогда не скрывал и не скрываю. Хобби не было. Я неплохо готовлю. Не то, что неплохо, хорошо я готовлю. Еще есть такая вот вещица, которая называется ситечка для чая. Несколько лет назад мы с нашей филармонией областной выпала нам такая возможность, мы полетели во Францию. Фестиваль был там. Особенность этого фестиваля, вы знаете такие фестивали. По несколько человек мы жили в семьях. Мы приехали, расположились. Первое было желание попить чаю. Чай, казахша. Искали. В этом доме не оказалось чайника. Нету чайника, не пьют они, оказывается, чай. Мы вот в течение 7 дней пили чай, воспользуясь этим инструментом. И когда мы уезжали обратно, она сделала такой подарок, всем троим подарила вот, эта ситечка, которая у меня висит сейчас на холодильнике. И я с тех пор начал собирать вот эти вот ситечки. Я не думал, что так получится, но так получилось. А так вот другого хобби у меня нету. Собираю редкие пластинки. Вы не знаете, что это такое? Виниловые пластинки. Черный диск такой. Есть такое увлечение. А в остальном все. Преподавать — это моя любимая работа. Это не хобби, это моя жизнь, без которой я себя не представляю. А во сколько лет вы уже занимались музыкой? Во сколько лет? Я музыкой начал заниматься, так как я рос в ауле, там не было музыкальной школы. Я поступил в Кызылординское музыкальное училище после 10 класса. Мне тогда было 17 лет. С тех пор это моя профессия, да, и вокальное отделение. Я закончил у Инаята Жарылханова. Это мой педагог, который является профессором Алматинской государственной консерватории, который считается одним из лучших педагогов Казахстана. Я этим очень горжусь. Есть вопрос еще? Нет. Можно один вопрос? Да, пожалуйста. То, что вы сказали, что вы начали заниматься музыкой достаточно во взрослом возрасте, значит, это не обязательно. Мы смеялись в этот раз, когда я мужу показывала страницу Бахтабала, и там представляют все дети себя. И мой муж такой смеялся и говорит: это что такое, все дети с рождения, что ли, начинают петь? И мы засмеялись. То есть многие говорят: мне 14, я пою 11 лет. Вот как педагог, ваше мнение, значит, ранее начало занятий — это не показатель успеха в дальнейшем, да? Некоторые родители обращаются прослушать своего ребенка, которому 5 лет, 6 лет, 7. Я отказываю сразу. Потому что в 5 лет соображать вокально — это, я извиняюсь, тупо. Я понимаю, когда в 6 лет ребенок играет на скрипке или на фортепиано или на домбре, а вот петь, соображать, куда опереть, куда посылать, это в советские времена вокальное отделение принимали только с 17 лет, после окончания средней школы. К сожалению, сейчас это не выдерживается, вот это вот правило, к сожалению, к великому. После 9 класса у некоторых, в основном мальчиков, бывает, что еще не закончился переходной период, мутационный период.
Поэтому я обеими руками за то, чтобы вокалу, пению обучались серьезно, с более взрослого периода. Еще вопросы есть? Можно? Пожалуйста. Арине? Саламатсыз ба, Марат мырза, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Это важно. Димашқа қалай табынушы болдық, сізге де солай табынушы болдық. Жанкүйеріміз сіздердің. Менің сұрағым, репертуар таңдағанда неге баса назар аудару керек? Сіз қалай өзіңіздің студенттеріңізге репертуарды таңдап бересіз? Очень хороший вопрос. Вопрос в отношении репертуара. Как вы поняли, я противник того, что вот на конкурсах, особенно в детских конкурсах, дети поют ужасно сложные взрослые песни. Я хочу сказать, что это вас не касается. Вообще вот подбор репертуара — это очень сложный такой вопрос. Тут надо иметь практику очень хорошую. Я все-таки советую, если у вас это не получается, лучше проконсультироваться всегда в этом отношении. Произведение, которое собирается исполнить ребенок, этот ребенок должен полностью, сейчас скажу, управлять своим голосом, чтобы спеть это произведение. Если это у него не получается, значит это не его песня или не ее. За то, чтобы показать высокие ноты, этим увлекаться не надо. Вот мой такой. Еще? Потрясающе. Марат Алжибаевич, как вы уже... Поем. Да. Готовы записи у нас? Сначала у нас будет гость с Кызылорды, акапельно он просит, пожалуйста, а потом уже... Вопрос? Ладно, выходи, уже сказали. Пожалуйста, вопрос, потом... Хотел спросить, как вам Димаш попал на вокал? Я же уже ответил. Он хотел в Астану, а ему родители сказали вот, и вот так вот привели ко мне в класс. И он 4 года занимался под моим чутким руководством. И у нас получилось то, что получилось.